Ребят, привет. Я вот вижу Лану, вот реально Лану, вот. И она мне сказала просто к ней не сильно близко подходить, ну так, потому что, вон она, видите, она снимает ролик. Она просто, она еще говорит, ну как интро, вступление, она просто как бы раздает всем пэтов. Она через несколько дней выложит ролик, вот. И да, она сказала просто не так близко подходить, чтобы не очень шарить. Ну, я понимаю, чтобы был прикольный ролик. Ну да, так вот, она мне дала такого, как Йоши. Я уже назвала его Йоша. Фамилия тоже. А, это Лана! Блин, как круто! Просто прикиньте, Лана. Там она. Очень прикольно, конечно. Вон она. Она какое-то зелье выпила. Ну да, это очень-очень прикольно. Где она? Куда она убежала? Ладно, но самое главное, что, блин, вроде он туда сбежал, сейчас посмотрю. Что? Да, блин, она, наверное, покупает боксе, не буду ей мешать. Да, то она скажет, вечная фанатка, что ты за мной бегаешь. Вот, ну ладно. Блин! Мне истерика. Вот так вот я бешусь, потому что, блин, как бы, все-таки Лана, она это как бы не каждый день увидишь, да, вот. Туда она не прыгает, да? Ладно. Вот, ну, в общем, да.